натюрморты смотреть. Там разные сливы и груши. С них хочется краску стереть, а то, что под краскою, скушать. Я очень люблю виноград и желтой спелой дыни. Они поражают мой взгляд и нравятся в каждой картине. А вазы роскошных цветов, кувшинки, сирень, георгины я нюхать часами готов. Но только с хорошей